У Смоленска после двухдневного сражения отходит к Москве, отходит к Бородино. И возле Бородино, село Бородино, завязывается генеральное сражение. Будет длиться 12 часов. Спустя 12 часов русская армия, командование, командование русской армии Михаил Владимирович Путузов принимает решение отступить вдоль, отступить вглубь страны оставить Москву, чтобы сохранить свою армию. И уже происходит битва у Малой Расслаться, что позволяет и русской армии переходит в контрнаступление. К концу 1812 года русская армия выходит к границам Российской империи. В 1813 году начинаются знаменитые заграничные походы. И в 1814 году Русские войска также входят в город Париж. Спустя, спустя 11 лет, в 1825 году, от болезни умирает Александр. И власть переходит к его брату Константину. Но он отвлекается от престола в пользу своего младшего брата Николая. Начинается с восстания декабристов, гвардейских частей. Гвардия присягала уже после армии. Перед вами мундиры. Они остаются все до такого же фрачного покроя. Мундир саперного, саперного батальона, которым командовал Николай. Они защищали Зимний дворец. Мундир конно-гренадерского полка и клеверов уже становятся кожаные шлема. Следующее обмундирование – это гусарское обмундирование. Называется это «Даламан». Расшивалось оно золотыми перевязями. Они могли быть более частыми, могли быть более редкими. Штаны называются гусакские чакшира. Офицерский сюртук носился в зимнее время офицерами. Итак, в 1855 году происходит Крымская война. Россия начинает воевать с Турцией, с Османской империей. Возле города Сеноб была разбита турецкая эскадра, но, напомню, но на стороне Османской империи вступают такие страны как Англия, Франция и итальянское княжество Сардиния. Война идет на четыре Война идет на четырех направлениях. На Дальнем Востоке, за Кавказье, на севере, возле города Архангельск и в Севастополе. Основной удар был принят городом Севастополь. Перед вами гренадер Московского полка. На голове у него кожаная каска. 33 номер полка, к которому одна относится, на погонах номер дивизии. На ремне у него капсульная сумка. Ружья уже были капсульные. Крепилась на, капсуль крепился на боковую часть ружья. Заряжался он через дуло. Нажимался спусковой крючок. Ударный механизм бил по капсуле, происходил выстрел. Шинель можно было отстегнуть до пол. Но русские войска уступали английским, английским в вооружении. Дело в том, что у них были нарезные ружья. И было больше, чем у нас. Было больше, чем у русских войск. Чтобы сократить... Они были более дальнобойные и прицельные. Чтобы сократить потери среди офицерского состава, полевую форму за место Одеваются за основу солдатских погон, были приняты офицерские погоны, упрощенные. Отличались они от солдатских продольным головном, который называется просвет. Это офицерская шинель. Еще одна война была затяжная, это на Кавказе. Длилась она еще с конца 18 века. Перед вами мундир Нижегородского драгунского полка. Одно из самых боеспособных подразделений которое было на Кавказе, в, за свою службу, и мы были пожалованы газыри, вот эти нагрудные футляры. Раньше они имели практическое назначение, в них носился порох. затем они стали уже декоративным элементом. Кавказская шашка. В 1855 году от воспаления легких умирает император, Алекс, император Николай I, и власть переходит к его сыну александру александр осознавая отсталость как в техническом так и в организационном плане проводит военные реформы меняется рекордская повинность Меняется повинность, сокращается срок службы. Набирается уже всеобщее, вводится всеобщая повинность. Уже не каждого 20-го набирают, а уже как можно больше пригодных. Сокращается срок службы. За место 25 лет служат 5 лет. 5 лет в строю и 5 лет в запасе. В случае чего можно было взять из резерва рыз. Кожаные каски остаются только для гвардейских частей. Головные уборы меняются на легкие суконные кепи. В 1877 году начинается русско-турецкая война. Одно из самых кровопролитных сражений был это штурм Плевы, города Плевны. Три раза пытались его взять приступом но турецкий гарнизон стоял довольно твердо. На четвертый раз город был взят в осаду. Позволило... Взятие Плевны позволило русским войскам продвинуться в сторону столицы Османской империи, к городу Константинополь. Гренадерский полк. В память об этом событии будет поставлена часовня памятным героям Плевны. В руках у него уже винтовка, которая заряжается уже с боковой части, с казенной части. Она нарезная, дальнобойная. С помощью нее можно было вести прицельный огонь. В 1881 году на престол восходит, умирает трагический император Александр II от рук террористов, народовольцев. И, и на престол восходит его сын Александр. Александр был будет прозван царем миротворцем. При нем Россия не принимает участия ни в одной войне. Он был поклонником русских традиций и будет мундир русского покроя. Полукаптан, на ногах у него шаровары, которые заправлялись в сапоги. На голове у него мерлушковая шапка. Следующий род войск ее называли «Золотая рота». Это рота дворцов на гренадеров. Называли ее «Золотой» еще и «Изобилие золота». Попасть можно было в нее после десятилетней выслуги в армии, обязательное участие в военной кампании и прекрасная репутация. Одна такая нашибка означала, что солдат отслужил пять лет. На этом рукаве около семьи, то есть в общей сложности он отслужил 35 лет. Перед вами полотно прием волосных старшин императором Александром III. На его фоне за ним стоит его наследник, цесаревич Николай II. О годах его нелегкого царствия я прошу пройти на второй этаж. Дальневосточный гарнизон был малочисленный, все снабжение происходило из Центральной России по одноколейной железной дороги Транссибирской магистрали. Все это приводит к тяжелым поражениям в битве при Мугдене, при Цусиме и сдаче порта Артура. В 1905 году будет подписан Парцунский мирный договор. Престиж армии падает в глазах молодежи. И чтобы поднять этот престиж, вводится обратно царская, обратно парадная форма гвардейства. Чтобы напомнить о славных победах русского оружия. При Николае II уже разделяется форма на парадную и повседневную. Но время идет неумолимо и в 1914 году. Происходит Первая мировая война. Развивается дальнобойное оружие, развивается артиллерия. И на поле боя лучше, конечно же, не красоваться. Упрощается форма. Становится, форма становится защитного цвета. Это называется цвет хаки. У нас в России его называли гороховый цвет. Перед вами солдат самокатной роты. Самокатами называли тогда велосипеды. Они занимались разведкой и их еще использовали как посыльных. Проехать он мог на своем велосипеде около 30 километров. Появляется авиация. Это разработано бомбардировщиком Илья Мурли, с ученым Сиповским. Грузоподъемность его была до 2 тонн. Кабины были тогда открытого типа, и чтобы от порывистого ветра защититься, одевалась кожаная летная куртка на шее, шелковый шарф и кожаный противоударный шлем. В 1914 году был небывалый патриотический подъем, и чтобы на призывных пунктах не было отбоя от добровольцев, помогали еще и армии женщины, записывались с сестрами милосердия. Это на современные манер это медсестры, которые ухаживали за ранеными, подносили им еду, в сестрах еще служили и дочери императора и его жена. Выполняя свои союзные обязательства, Россия отправляет на Запад экспедиционный корпус в составе 400 тысяч человек. Этот корпус еще при... будет принимать в Вергенском сражении. Амуницию у него французская, французская каска система Адриана. Противогазная маска, которая пропитывалась специальным раствором и русское обмундирование. В 1917 году происходит революция, февральская революция. Император отвлекается от престола. В октябре 1917 года к власти придет партия большевиков. Российская империя, к этому Российская империя прекращает свое существование, как и русская императорская армия. Не все приняли революцию, называли этих людей белогвардейцами. Происходит раскол в обществе, который приводит к гражданской войне.